С вами снова Скорпион. Я думаю, каждому знакома такая проблема, когда вы ищете мелочь, не можете найти, лазите по карманам, по сумкам и никак не можете найти. Сегодня же мы будем делать игрушку или для некоторых такую, как бы сказать, кошелек для мелочи. Некоторые уже этим пользуются, а некоторые, возможно, и нет. Нам для этого понадобится такой вот киндер. Обязательно не такой, который раскрывается на две части, именно такой, который вот так вот открывается. Дальше. Понадобится белая пластилиновая деталь, красный пластилин, разные, возможно, детали от пластилина, кому надо. Мне они лично не надо, но пускай будут. И краска любого цвета. Пластилин воздушный нам понадобится. Белый для того, чтобы сделать саму масочку. А красный, поскольку я буду делать красного амонгасера. Забыл сказать, игрушка будет или это сумка для мелочи, кошелек для мелочи. Будет в стиле Among Us, поскольку Among Us сейчас самая популярная игра. Почти. Берем киндер. Вы спросите, зачем мне краска? Краска надо, чтобы разукрасить сам киндер под цвет, который будет. Вот у меня красная краска, я буду разукрашивать. Но перед этим я сделаю кое-что важное. Поскольку у нашего мангасера, как вы помните, есть такая белая масочка, через которую они якобы видят. Я это сделаю с помощью белого воздушного пластилина. Так, сейчас открою его, достану. Готово. Я думаю, похоже. Дальше нам надо будет разукрасить самого человечка, амонгасера. Называйте как хотите. Я называю их амонгасера. Что в амонгасе, логично же, да. Сейчас буду разукрашивать самого нашего амонгасера. Главное самому тут не выпачкаться, а то как выпачкаетесь, вообще не отможется тогда. Так. Я думаю, вы поняли. Вот так вот надо разукрасить его всего. Что нам дальше понадобится? Нам понадобится вот такой вот красный пластилин. Мы с помощью него сделаем нашему человечку ноги. Первая нога будет. Вот такая вот примерно. Вот так вот. Вторая сейчас будет. Так вот примерно должно выглядеть. Сейчас надо доразукрашивать всего.
Ну, вот так вот мы, если закрасим дальше, это уже делаете сами. Мне просто лень сейчас все это на видео. Потом, когда это застынет, мы сможем вот так вот открывать его. Как бы вам так показать, чтобы не вымазаться? Ай, ладно уже. Мы сможем вот так вот открывать. И, пожалуйста, вот сюда вот можете ложить мелочь. Закрывать спокойно. Только надо подождать, пока это все высохнет. А то испачкаетесь, как я вот. Вот, в принципе, вот так вот надо дозакрашивать его. Всего. Можно в любой цвет, который вам понравится. Мне просто нравится красный. И у вас будет прикольная копилка для мелочи, или как это еще можно сказать. В виде Амонг Аса. С вами был Скорпион. Всем пока.